Так, обкатка бензопилы. Для этого нам понадобится первых 3 бачка выработать на полугазу, и придется развести на литр бензина не 20 миллилитров масла для двухтактных двигателей, а придется добавить на 10 грамм больше. То есть на литр бензина будем добавлять 30 миллилитров масла. Масло вот такое штилевское для двухтактных двигателей. Для этого нам понадобится также бензин. Я буду использовать бензин 95 литр. И шприц на 20 миллилитров. Можно его приобрести, естественно, в аптеке. И вот такая крышечка с баллончика с подкраски. Можно снять, и получится такая специальная у нас крышка, куда будем наливать масло. Также нам понадобится масло адгезийное для смазки цепи. Вот такое штилевское. Можно также использовать другие масла, лишь бы они были качественные, как для цепи, так и для бензина, для двухтактных двигателей. То есть не обязательно использовать штилевское. Ну, советуют, конечно, использовать штиль, так как делают качественно. Но можно и другие качественные аналоги использовать. Так, берем крышечку, открываем масло. Масло малозольное. И наливаем. На литр бензина, как я уже сказал, нужно 30 миллилитров масла. Так, и смотрим, чтобы было по отметину. Так, еще чуть-чуть. Так, 20. Можно использовать специальную канистру, а можно использовать такую обычную бутылку с-под воды. Также смесь нужно хранить не более 2 недель, ну, по крайней мере, максимум месяц, то есть 30 дней. Так, пока я тут заговорился, то я уже налил 20. А нужно 10. 20 мы налили и 10. 10. Вот, на литр 30 миллилитров масла. После этого нужно будет взболтать хорошо. Ни в коем случае нельзя взбалтывать в самом баке бензопилы. Вот, взболтали, все. Бензин у нас готов. Масло, которое осталось у нас здесь, можно вылить назад, если, конечно, бензин не попал.
Так, и теперь нам нужно заправить бензопилу. Откручиваем крышку. Бак у нас на 250 грамм или миллилитров. Заливаем буквально вот так до горлышка и оставляем где-то 2 сантиметра 3 до верха, то есть где-то вот так. Я считаю, не нужно сильно переливать, всегда можно дозаправиться. Закрываем хорошо, надежно. Затем следующее у нас это заливка, идет масло для цепи. Так. Ох, запечатали как. Так, нам нужно еще вот эту фольгу снять. Фольгу проколупаем. Вот этим можно, конечно, так снять, но я думаю, так вряд ли получится. Вот. Вот так вот. Бак здесь для смазки цепи рассчитан на 150 миллилитров. Так. Ну, одни пишут, что на бачок бензина уходит 2 бачка масла, другие, точнее, не 2 бачка масла, а пол бачка масла. То есть на одну заправку уходит пол бачка масла. Другие говорят, что одновременно уходит бачок бензина, топлива, то есть и бачок масла. Но будем наблюдать. В инструкции толком не написано, хотя было сказано, по-моему, уходит одинаково, одновременно. И немного где-то остается. Так, ну, немного можно проверить надежность. Вот так, хоп. Буквально немного. Так. Все. Бензопила готова, чтобы выходить и заводить.